это тоже надо не переборщить. Ну, громче. Ага, да, давай она раньше уйдет. Согласен. На первый план, что называется headspace. Пространство головы, видишь, ну как бы, вот это, она вот как-то такой оп, и такая потеря немножко связи с внешним миром. Вот, и мы увидим так, вот этот звук, который здесь он стоит на ней, да? Он сейчас утопленный, а она так, и опять все вернется, да? Ну да. Я понял тебя.